Жарим мясо, чтобы было румяное и сочное. Перед этим мы его маринуем в холодильничке в маринаде. Маринад делаем из лукового сока. Подавили его или там на блендере сделали сок из репчатого лука. Добавили туда лимончика, лимонной кислоты или уксуса, как вам больше нравится. Приправ, соли, сахара. Потом достали из холодильничка через 2-3. Обваляли в муке и на раскаленную сковородочку. Чтобы было все сочное, сохранялся сок внутри миска. Поэтому надо на раскаленную сковородочку класть.